Здравствуйте, уважаемые коллеги! Меня зовут Хамидуллина Юлия, я специалист линии консультаций группы компании «Камин». И сегодня мы с вами поговорим об изменениях в законодательстве по заработной плате и их отражении в программах «Камин» на примере «Камин 5.5». О чем пойдет речь? Мы поговорим, что нового в страховых взносах, в воинском учете, какие изменения произошли в расчетах пособий, какие новые формы у нас появились, об изменениях СЭДО у нас появилась новая спецификация 2.34, и осветим некоторые вопросы по расчету НДФЛ, да, какие вопросы возникают у пользователей. Начнем с изменений, которые произошли в регламентированной отчетности. И первое, это для нас с вами такое горячее внезапное изменение в расчете страховых взносов по международным договорам. Почему это произошло? При переходе на единый тариф страховых взносов законодатели потеряли иностранных граждан, по которым платили страховые взносы не по всем видам страхования. Поэтому работодатели, у которых работают эти иностранцы, вьетнамцы, китайцы, с начала года платили взносы по единому тарифу. А совсем недавно вышел новый закон, согласно которому эти работодатели будут с той же общей облагаемой базы исчислять взносы по частичному тарифу. В связи с этим ФНС направила рекомендованную форму по страховым взносам. Рекомендована она письмом ФНС от 26 сентября 2023 года, и ее уже можно применять с отчета за 9 месяцев 2023 года. Пугаться этого пользователя не стоит. Эта новая форма, по сути, никому не нужна, за исключением тех, у кого работают китайцы и вьетнамцы. Остальные же страхователи представляют действующую форму РСВ из приказа ФНС от 29 сентября 2022 года, и для них ничего не поменялось. Какие изменения произошли в рекомендованной форме РСВ? У нас появились дополнительные строки в разделе 1, новый подраздел 4 и новое приложение 5 к разделу 1. В программе на данный момент пока изменений нет, но форма будет добавлена к моменту сдачи отчетности за 9 месяцев. Что еще поменялось во взносах? Образовался новый пониженный тариф, и используется он с 1 января 2023 года. Имеет код 27 и установленная ставка 76%. Здесь есть некоторые ограничения. Так как у нас существуют разнообразные реестры пониженных взносов, сначала определяется, кто ведет этот реестр, а потом кто в него входит. Поэтому использовать пониженный тариф могут только участники реестров, то есть те, кто имеет право на применение этого тарифа. Ничего не поменялось в персонифицированных сведениях. ФНС сообщила, что применять ее за третий месяц квартала не обязательно. Не нужно дублировать перечень работников, который содержится в третьем разделе РСВ. Но в программе лучше сведения заполнить и провести, так как это нужно для дальнейшего заполнения численности застрахованных лиц в РСВ. Но можно эту форму не отправлять. А если ФНС представите, то это не будет считаться ошибкой. Здесь на что хотелось бы обратить ваше внимание, что при создании отчета РСВ может возникать информационное сообщение, как на слайде, что не найден документ, сведения, персонифицированные сведения о физических лицах ФНС, проверьте заполнение строки. А пользователи при этом могут утверждать, что персведения в программе заполнены. В чем же причина? Некоторые пользователи создают отчет через 1С отчетность, что не совсем верно. В 1С отчетности используются встроенные формы от 1С и нет связи между отчетами. Чтобы исключить подобное, мы рекомендуем пользоваться отчетами нашего разработчика, которые находятся в разделе «Отчетность», ФНС, НДФЛ и РСВ. Еще один момент, волнующий пользователей, как подать корректировку при изменении кадровых сведений сотрудника. К примеру,
изменилась фамилия, а данные в персведениях со старой фамилией были ранее поданы. Если нужно представить исправленные данные по физическому лицу, то устанавливаете номер корректировки и сначала заполняете старые данные с признаком аннулирования, а затем показываете исправленные данные о физическом лице. Нужно 2 блока в одном отчете, и никаких разных отчетов не создается. Если вы вдруг ошиблись в сумме выплат, то указывайте номер корректировки, в строке с сотрудником укажите верную сумму выплат, фамилию СНИЛС и ИНН оставьте без изменений. Признак аннулирования не устанавливайте. Если указали лишнего сотрудника, укажите номер корректировки, добавьте сотрудника и установите признак «Аннулировать». С какими еще сложностями сталкиваются пользователи при формировании отчетности в программе? Например, при заполнении отчета ЕФС-1 подраздела 1.1 не формируется запись о начале действия договора подряда. При создании договора подряда мы указываем период действия договора, указываем параметры начисления и обращаем особое внимание на статус работы в договоре. Он может отличаться от основного статуса. Устанавливаем флажки о формировании записи о начале и об окончании договора. И далее, перед формированием самого отчета на закладке «Настройки» проверяем список статусов работ, чтобы был установлен флаг. Если флажок не установлен, работник по этому статусу добавлен в отчет не будет. Вместе с датой начала действия договора формируется строка и об его окончании, и нужно принудительно удалять из отчета вручную эту строку. А по срокам окончания уже подбирается необходимая запись, и не нужно ничего корректировать. Еще об изменениях касаемо теперь воинского учета. Все, наверное, слышали, что создается государственный информационный ресурс со сведениями воинского учета. И летом к нам пришло постановление правительства. В нем отменяются некоторые сообщения. В частности, с 5 августа утратило силу требования о ежегодном представлении в военкоматы списков 15- и 16-летних мужчин в сентябре, а также списков граждан мужского пола, подлежащих первоначальной постановке на воинский учет в следующем году, до 1 ноября. И с августа месяца нужно использовать обновленную форму для направления в военкоматы сведений о военнообязанных гражданах при принятии их на работу или при увольнении. Вместо военно-учетной специальности теперь нужно указывать серию, номер паспорта, СНИЛС работника, а также полную дату рождения, а не только год. В программах Камина воинский учет выделен в отдельный блок. После открытия документа «Отчеты для военкомата» можно выбрать вид формируемого отчета. Для корректного формирования отчетности по воинскому учету в справочнике «Сотрудники» должна быть заполнена закладка «Воинский учет», и в справочнике должности на закладке «Категории» нужно указать категорию воинского учета. Теперь переходим к пособиям. Здесь изменения в расчетах – это как следствие предшествующих изменений законодательства, связанных с приостановлением трудовых договоров. У нас уже было такое, да, что при расчете пособия по беременности и родам из расчетного периода исключаются некоторые периоды, чтобы не занижать средний заработок. И сейчас период приостановки решено было учесть при расчете среднего заработка. Если трудовой договор приостановлен на период мобилизации или добровольной службы, то время приостановления исключается из количества календарных дней расчетного периода. Если введены кадровые документы о приостановлении и возобновлении трудового договора, то в документе расчет по временной нетрудоспособности на закладке «Расчет среднего заработка» будет заполнено новое поле «Дней приостановления т.д». Посмотреть расшифровку или отредактировать можно по карандашику. На что еще нужно обратить внимание при формировании вот такого расчета? В законе не было верхнего лимита для больничных пособий.
Он действовал только для пособия по беременности и родам и по уходу за ребенком. Но в это правило внесли изменения. И теперь у пособия есть ограничение по сумме 2736 рублей 99 копеек в 2023 году за день. Этот лимит действует с 3 апреля. До этой даты больничные бывшим военнослужащим можно оформлять без учета ограничений. В программе это ограничение тоже указано сейчас в печатной форме расчета пособия. По договорникам какая ситуация? В 2023 году право на пособие получили работники, работающие по договорам подряда, потому что эти начисления обложились страховыми взносами. Но в программе мы с вами оставляем старые настройки и ничего не меняем. По общему правилу сотрудники, работающие по договорам ГПХ, не вправе получать пособие в 2023 году, потому как в 2022 году не являлись застрахованными лицами, и страховые взносы с выплат в их пользу не начислялись. Следовательно, право на получение страхового обеспечения у них возникнет только в 2024 году. Но для того, чтобы эти лица имели возможность в 2023 году получать оплату больничных и социальные пособия, должны удовлетворяться два обязательных условия. Работники должны были осуществлять в 2022 году деятельность, с вознаграждения за которую уплачивали страховые взносы по обязательному социальному страхованию, например, при работе по трудовому договору. И совокупный размер уплаченных за сотрудников в 2022 году страховых взносов составил 4833 рубля и более. Следующие изменения тоже возникают как следствие других законов. Объединился фонд социального страхования с пенсионным, и появляется новый фонд, объединенный фонд СФР. И они в плановом порядке обновляют нормативные документы. Касаемо возмещения расходов на пособие, на погребение, изменилась только дата и номер приказа, и одно из полей. То есть здесь отсутствует код подчиненности, а каких-то существенных изменений не произошло, суть не поменялась. То же самое с дополнительно оплачиваемыми днями. Закон вышел в декабре прошлого года, но чтобы это работало, нужны были подзаконные акты. И с 1 сентября 2023 года у нас поменялись правила предоставления льготы. До этой даты сотрудник мог получить 4 дополнительных дня в месяц. Он мог их отгулять сам или разделить с другим работающим родителем. Неиспользованные в текущем месяце дни по уходу за ребенком-инвалидом на следующий месяц не переносились и сгорали. А с 1 сентября 2023 года действуют поправки в законодательство, по которым сотрудники получили право копить эти льготные выходные. Далее мы с вами поговорим о последних изменениях в СЭДУ. Они затронули как входящий запрос, так и ответный запрос. В спецификации 2.34 появилась новая группа «Разрешение на проживание». Оно заполняется для иностранцев. А в ответе на запрос заполняем из классификатора видов документов физического лица. Появилась новая группа полей «Вид договора». Это поле обязательно для заполнения стало. Да? И при формировании ответа на запрос проверяем, что должен быть установлен хотя бы один флажок. Либо это трудовой договор, либо договор ГПХ. Заполняется он автоматических кадровых сведений, из кадровых данных по сотруднику, но бывает так, что этот флажок почему-то не заполняется, да, потому что могла действовать старая спецификация. Появилась новая группа полей, составил только в ответе на запрос. Здесь добавилась контактная информация, рабочий телефон и email, и заполняется она из данных пользователя. В данных для расчета пособия появился вид суммы заработка, новые поля. Он запрещает его редактировать, поэтому в ответе на запрос он заполняется из входящего запроса и изменять не требуется. Присутствует в документе справочно, а также для проверки и подтверждения со стороны страхователя. Появилась новая группа параметра назначения пособия с двумя флажками.
Все поля, кроме флажка «Выбор подтвержден застрахованным лицом», определяются фондом и передаются страхователю во входящем запросе. Запрашивать подтверждение застрахованного лица обязательно в том случае, если сотрудник работает по трудовому договору у нескольких страхователей, а метод назначения и выплаты по одному из страхователей. Начиная с 1 января 2023 года у нас нет с вами обязанности выдавать работнику справку о сумме заработка по форме 182Н. А для того, чтобы получить данные о заработной плате из СФР, добавлен новый документ под систему обмена СДО – запрос сведений о заработной плате застрахованного лица. Документ доступен в разделе «Отчетность». В документе требуется выбрать сотрудника, указать периоды, за которые запрашиваются сведения о заработной плате. По кнопке «Отправить в фонд» будет сформировано сообщение типом 320 и отправлен запрос через СДО. Через некоторое время после отправки необходимо проверить наличие ответа фонда. После получения СФР ответа на запрос сообщения тип 321 и его успешной обработки, полученные данные будут сохранены в информационной базе. И при наличии этих данных в информационной базе появляется возможность сформировать документ «Доход с предыдущего места работы». Если вы столкнулись с тем, ситуацией, что не приходит входящий запрос от СФР, чтобы инициировать этот запрос, отправьте СФР сообщение с типом 109, информацию о жизненном событии. Данный документ используется при назначении ежемесячного пособия по уходу за ребенком, пособия до 1,5 лет и для других видов пособий, если от СФР не поступил входящий запрос. Используется он в том случае, когда необходимо инициировать перерасчет пособия. Общий порядок работы по пособию при рождении ребенка представлен на следующем слайде. При формировании ответа на запрос по пособию при рождении ребенка обязательно должны быть заполнены поля номер, дата выдачи справки о рождении и указана форма. И требуется еще при заполнении справка от другого родителя о неполучении пособия. В ответе на запрос по пособию до 1,5 лет обязательны поля приказ, дата приказа, период ухода за ребенком, дата и номер актовой записи ЗАГС, фамилия, имя, отчество ребенка, родственная связь, дата рождения, СНИЛС и очередность. Серьезная проблема возникает сейчас при работе с СДО. Мы с вами периодически наблюдаем появление ошибок 403, 404, 504. Ну и помимо этого существуют проблемы с получением входящих запросов, сообщение 100. Рекомендация на данный момент остается та же, то есть нужно пробовать получать сообщения за период. И период указывать не более 1 дня и получать не чаще, чем через 10-15 минут. Фонд признает данную проблему, мы только ждем ее устранения. Далее поговорим о некоторых вопросах пользователей, возникающих при расчете НДФЛ. Сотруднику Кошкина положено 2 вычета на первого и на второго ребенка. Оформляем документы выплаты, к примеру, за первую половину января и считаем, что это первая выплата января. Проводим документ, смотрим движение в документе и видим, что у нас по регистру фактически предоставлены вычеты. Оба вычета отразились, вычет был предоставлен. Далее начисляем зарплату за январь и 1 февраля проводим окончательную выплату зарплаты. Также открываем движение документа и видим, что вычет предоставлен во 2-й раз. И тут у пользователя возникает вопрос, что происходит? Налоговый вычет на детей по начисленной зарплате января двойной? Ответ – нет, не двойной. Это 2 разных вычета. Первый был предоставлен за январь, а второй на дату 1 февраля за февраль. Дело в том, что НДФЛ исчисляется на дату фактического получения дохода.
С 1 января 2023 года дата фактического получения дохода равна дате выплаты дохода. Нет у вас такого дохода, как зарплата за январь. У вас доход за январь от 16 января, за первую половину января. И при выплате исчислили НДФЛ за январь и применили вычет за январь. Доход же, выплаченный 1 февраля 2023, это доход февраля. Вот при исчислении НДФЛ и применяется вычет уже за февраль. Проверить вычеты положенные и предоставленные мы можем по отчету вычета сотрудников в разрезе видов вычета, месяца и документа. Формируем отчет за период, анализируем. По суммам у нас все ровно закрывается в январе и феврале. Расхождений нет, все хорошо. Еще одна ситуация, когда вычет мы можем потерять. В каком случае это может произойти? Когда сотрудник находится на длительном больничном листе, да, или в отпуске за свой счет, и у него нет дохода. Но это не означает, что нет начислений в месяце, это означает, что выплат в текущем месяце у него нет. И пользователи при этом не проводят документ НДФЛ в конце месяца. На слайде мы видим, что сотрудник Кошкина весь месяц июнь находится в отпуске за свой счет. Считаем, что в июне у нее выплат не было. Есть выплата 1 июля. В движениях документа выплаты видим, что вычет предоставляется. Но за какой период? Конечно, за июль. Опять же, это видеть мы можем, анализируя отчет вычета сотрудников за период июнь-июль. За июнь у нас образовался провал, возникает разница. Что делать, чтобы вычет наш накопился и применился? Необходимо создать документ НДФЛ. В нашем случае мы создаем документ НДФЛ за июнь и пересчитываем выплату 1 июля. Можно использовать другой вариант, но, на мой взгляд, он менее предпочтительный. Можно не создавать НДФЛ, а провести документ корректировка вычета за 1 месяц и уже в июле либо пересчитать выплату за 1 июля, либо использовать уже вычет при следующих выплатах. После мы снова формируем отчет вычета сотрудников и смотрим, что по итогу у нас вычеты выравниваются. То есть положенные 5600, использованные при расчете 5600 и фактически предоставлены тоже 5600. Отрицательный налог рассмотрим на примере имущественного вычета. Сотрудник предоставил уведомление из ФНС. Данное уведомление сотрудник должен получать каждый год. Имущественный социальный вычет предоставляется на налоговый период, на год. И в примере считаем, что зарплата за первую половину месяца выплачена 16 июня, а уведомление провели после выплаты 17 июня. Для того, чтобы зафиксировать излишне удержанный налог, создаем документ НДФЛ, устанавливаем настройку «Возвращать излишне удержанный налог». Подбираем сотрудника и производим расчет. Сумма налога пересчитается с даты, указанной в корректировке вычетов с 1 января. Формируем регистр налогового учета по НДФЛ. В разделе 5 отражена сумма излишне удержанного налога. Она же отразится в отчете 6 НДФЛ за полугодие по строке 180. 1 июля выплачиваем сотруднику зарплату. В настройках документа выплаты нужно установить флажок «Возвращать излишне удержанный налог». Сумма возврата НДФЛ в документе отразится с минусом. Не забываем это проверить и установить флажок «Возврат» рядом с суммой. Проверяем 6 НДФЛ за 9 месяцев. В первом разделе дата возврата и сумма налога отражена и отражена верно. Во втором разделе строка 180 не заполняется, не должна заполняться. И заполняется сумма возврата в размере 130 тысяч рублей по строке 190.
Здесь сумма возврата отражена тоже верно. Перед формированием отчета 6 НДФЛ и при поиске ошибок обязательно формируйте аналитические отчеты по НДФЛ. Они всегда идут вам в помощь. Какие-то отчеты? Это свод НДФЛ, регистр налогового учета по НДФЛ и вышеупомянутый отчет вычета сотрудников. На слайде представлен свод НДФЛ за первое полугодие с 1 января по 30 июня. И ниже ссылки, с каким отчетом суммы можно дополнительно сверить, и там же можно проверить подробно, и в каких строках они отражаются в 6 НДФЛ. Здесь в своде НДФЛ мы видим итоговую разницу между двумя колонками. Да, сумма дохода регистр базы НДФЛ при выплате и сумма дохода регистр НДФЛ. Первая колонка у нас соответствует начислениям. Мы можем ее сверить со сводом универсальным за полугодие. Во второй колонке отражается доход по выплатам, а не по начислениям, поэтому и возникает разница. И итог этой колонки отразится в 6 НДФЛ по строке 110. Разница не будет возникать только если доход за первое полугодие полностью выплачен сотрудникам до 30 июня 2023 года. Далее разница возникает у нас между вычетами положенными и предоставленными. И вам должно быть понятно, откуда эта сумма берется, да, и почему возникает разница. А выше мы разбирали, что по сотруднику Кошкиной вычет не предоставился в июне, он уйдет в следующий период, да предоставится в июне. И еще одна разница между исчисленным и удержанным налогом по сотруднику Лосеву. Тоже выше разобрали, так как образовался излишне удержанный налог в размере 130 тысяч. Он будет возвращен только в следующем месяце, в июле, и перейдет в отчет за 9 месяцев. Далее слайды я сейчас пролистаю. Вы самостоятельно посмотрите, в каких отчетах вот есть соответствующие итоги и цвета. Здесь выделены суммы. Отчет 6 НДФЛ у нас сформирован за полугодие. И опять обращаем внимание на периоды. Первый раздел у нас отражает информацию о налогах с доходов, которые нужно перечислить по конкретным срокам. Это сроки уведомлений. Во втором разделе информация о доходах, вычетах, исчисленном и удержанном налоге собирается исключительно по выплатам, не по начислениям, за период с 1 января по 30 июня. И пару слов про уведомления. Так же, как и персонифицированные сведения, формировать в программе рекомендуем не через 1С отчетность, а через отчетность ФНС, НДФЛ, РСВ. В уведомлениях можно выбирать и формировать данные по всем сотрудникам, по подразделениям, по списку сотрудников. За месяц октябрь страховые взносы заполняться не будут, и не нужно пытаться их заполнить, потому что сроки сдачи расчетов по взносам и уведомлений совпадают. Такой принцип действует каждый третий месяц квартала. Если были допущены ошибки в уведомлении, в каком порядке исправляются? Если в уведомлении была неверно указана сумма налога или взносов, подаем исправляющее уведомление в отношении только корректируемого платежа с теми же реквизитами, но с верной суммой. Если ошибка допущена в иных реквизитах, то нужно направить уведомление, в котором будет два обязательства. В первом повторяются ошибочные реквизиты, а в поле «Сумма налога авансовых платежей по налогу сборов страховых взносов» ставим 0. Во второй строке указываются верные реквизиты и верная сумма. Уважаемые коллеги, на сегодня это все, о чем я хотела рассказать. Если у вас возникают вопросы, остаются вопросы, ответы на многие из них вы можете найти на нашем сайте в рубрике «База знаний». На этом я завершаю свое выступление. Сдавайте отчетность вовремя. Спасибо за внимание. До новых встреч!